Добрый день, дорогие мои. Мы продолжаем слушать нашу с отцом Ионикием беседу. И на примере его жизни и в этой беседе мы с вами разбираемся, как человек идет к святости и как священник идет, можно так сказать, к старчеству, как он становится тем, кого люди называют старцем. Человек же не сам выбирает себе это название. Это было бы не просто нескромно, это было бы, наверное, просто антихристиански. И отец Ионикий тоже никогда не шел к этому. И больше того, когда мы с ним встречались лет, наверное, 15 тому назад, уже тогда начинали его называть старцем и уже начинали к нему посылать даже из лавры на отчитку людей, и его в объявлениях, которые появились на храмах Москвы и в других городов, начали называть старцем. Он мне однажды показывает такое объявление, что я говорю: отец Михаил, ну что с этим делать? Ты посмотри, они что из меня делают? Колдуна какого-то делают, старцем называют. Как вот? Я говорю: батюшка, ну а как? Ты с этим никак не поборешься, это все-таки народ дает звание тебе, кто ты такой и что это такое. Вот, и придется только смириться. Ну как так? Я же, как обычный священник, читаю все, что читает обычный священник. Я вам уже это рассказывал, я проверял, что он читает. Больше того, мы с отцом Наумом разговаривали на эту тему, потому что отец Наум посылал к нему людей. И мне отец Наум сказал первый, что он читает обычные молитвы о здравии и читает обычные заклинательные молитвы, которые есть в служебнике у священнослужителя. Я поначалу, когда приехал от отца Наума, заглянул в служебник, а у меня что-то там нету таких молитв. Я поехал к отцу Ионикию, ну тогда отец Иоанн, и говорю: батюшка, вот отец Наум сказал, что ты читаешь простые молитвы. Он говорит: да, в служебнике. И достает, а служебник не маленький такой, вот как в руках у священника, а большой есть такой служебник для священнослужителей. Его обычно рядом с престолом на амвоне кладут и вместо маленького используют, чтобы напомнить, какие молитвы читать. Издание 1902 что ли года, или вот какие-то эти годы он был издан, этот служебник. А в 90-е годы вышло репринтное издание и продавалось. Я покупал его у нас в епархии. И я туда-то заглянул, а там точно. Там есть все эти заклинательные молитвы от бесов, о здравии и все остальное. И уже когда я в следующие разы привозил там больных людей, привозил наркоманов, бывал на этих отчитках, я на них уже смотрел совершенно спокойно и понимая, что здесь никаких отступлений, никакого нарушения нет. Те же самые молитвы читал и отец Герман Чесноков в Троице-Сергиевской лавре. Батюшка, кстати, там и взял вот это правило из лавры, он его, в общем-то, и привез. И в этой части, которую сейчас вы услышите еще одно свойство, которое требуется для того, чтобы то, что делает настоящий священник, у него начинало получаться. То есть оно действительно становилось бы, а не только так формой служения. Так вот, смотрите, мы с вами уже увидели, какие требуются для этого свойства. Во-первых, решимость. Мы увидели, что он в 32 года все бросил у себя, бросил успешную работу, квартиру, бросил в Новомосковске и, никому ничего не сказав, уехал в семинарию устраиваться, учиться. Затем
требуется усердие, потому что 5 лет, находясь в Троице-Сергиевской лавре, мы слышим, что он и ухаживает за умирающим старцем, и читает братские, значит, молитвословие, ну, я так понимаю, то, что там вот у Сергия Родонежского читается это, и служит службы. И, в общем, усердие. Третье, что требуется, послушание, потому что вот ему намекнул Василий из Иванова, что нужны в Иваново священники. Он пришел к старцу, что вот приглашают, а я не хочу. А старец сказал: нет, поезжай. И уехал. И уехал. Через 2 года понял, что он живет в пустыне, тут ничего и никого нет. Одна лампочка на проводе тянется через речку за 2 километра. Народ не ходит. Я представляю, что народ не ходит. Потому что здесь жесточайшим образом провели репрессии священнослужителей. Я вам уже рассказывал, что когда я изучал историю здесь репрессий, тут нашел 72 человека, относящихся к церкви, которые подверглись репрессиям. И прямые свидетельства нашел, что убивали их, вон и под храмом нашим убивали, и там, где застанут, их убивали. И в самом Чихачево отца Иоанна Доброхотова убили прямо здесь у храма. Свидетельства такие. Кстати, интересный такой там случай, если вы посмотрели мою прогулку по Чихачеву, то я там упал в одном месте. Упал и думаю, что это за знак такой, что тут такое. И обернулся сразу на могилочку, у которой я упал. А там написано М. Доброхотова. Я так понимаю, это жена отца Иоанна Доброхотова здесь похоронена, или кто-то из его детей, потому что у него было много детей. Вот обратил Господь таким образом внимание на то, что здесь еще одна могилочка, и надо у нее поклониться. Но сегодня в разговоре вы услышите еще одно качество, которое нужно для этого, и поэтому вот вам еще один отрывок из этого разговора, а после него будет вам, можно так сказать, большой подарок, потому что будет молитвословие, отчитка, молитва о здравии, которую передал нам отец Ионаникий. Так вот, сейчас часть беседы. 79-й год, я приехал сюда 23 февраля. Да. Вот. 20 с лишним лет требы и почти никого народа. Да. А в 90-е явились. Я там в одном ролике говорю, 1 миллион у него перебывал, я посчитал. А мне говорят, не, 5 миллионов у него перебывало. Батюшка, ну это ж невозможно. Ты когда спал-то? Я вот ни разу тебя не заставал, чтобы ты где-то спал. Так, чего-то у меня служба была такая, что я не привык спать. Ну сейчас ты не жалеешь, что отправили тебя на послушание? Ну, так, что теперь? Мне предложили там в лавру ворочаться. Так что же, какая лавра тут? Уже у меня своя лавра стала. Ну, это да. Дорога ложка к обеду. Прописки не было, подписка была Владимирская. Ничего нет. Придирались, да? Промысел Божий был таков. Ну, конечно. Нашелся и обменщик мне, я квартиру-то поменял
на Иванову, в Иванову. На двухкомнатную было, поменял на трехкомнатную. Матушка приехала сюда. Мне она стала как помеха, эта квартира-то в Иваново-то. Ну, я временно пустил-то священника. А потом гляжу, что оно не дело. Ну, в общем, везде промысел Божий вижу. Как сегодняшнюю ситуацию оцениваешь свою? Тоже промысел Ну, Божий? теперь, да, конечно, пошла зависть. Люди поехали. Да еще бы ничего бы было, а тут духовники то один за другим ушли. Да, Из Лавры, да. Лавры все ведущие эти архимандриты, один за другим. 14 человек сейчас там умерло. И стал. И народу деваться некуда, потянулись, да. И потянулись две массы целые сюда. Да, чтоб сказали куда-нибудь таки, не то что не поверил, но страшился даже и мысли, и слова этих. Ты далек от этого. Да вот. Благодаря тому, что из конспектов, а из уст в уста брал. Вот этот. Оно оказывается еще больше теперешних семинарий и академий. То, что я брал. Так оказывается, раньше их и не было. Раньше из уст в уста передавалось это. И кому Господь благословлял, тот брал. А кому не благословил, так до того и не доходило. Откуда оно мне? Что мне весь годовой круг зашел в голову, где я его не учил никогда. И не это, а только регулярно посещал вечернюю 5 лет и литургию каждый день. И братский каждый день. Чем укреплялся-то, батюшка? Да вот этим же укрепился. Сейчас же все плачут они, мы выгораем, у нас службы. У них такое появилось выгорание служебное. А ты круглосуточно 40 лет служил. Да. Чем укреплялся? 15 тысяч. Интенданты тут у меня есть. Послушание таких 2 майора. Один по продовольствию, один оружейник. Вот считал этот вот, который солдат-то кормил. Вот привык считать-то. А сколько прокормил? То есть Да. 500 000 только прокормил? Ничего себе. 15 тысяч, батюшка, служб. Служб 15 000. 15 тысяч. Это да. Это с 90, то есть с 87-го года. Началась вот такая у тебя, Да. такой кан. Каждый день. Каждый день. Вот так мы поговорили, и, казалось бы, разговариваем на простые темы, и ничего там особенного не происходит в нашем разговоре.
Но вы услышали очень важную вещь. Вы услышали, что промысел Божий должен быть на человеке, что он сам не понимает, как это у него все происходит, и как это его Господь так ведет, и как он ему все это дает, и для него самого какие-то вещи невероятны. И в данном случае, что мы особенно слышим, это то, что ему однажды зашел круг служения, так называемый годовой, то есть он сразу, можно так сказать, в голове, а точнее в сердце получил все богослужение, которое нужно служить в течение года, знает его наизусть, это богослужение, и 30, нет, с какого он там сказал, с 87-го года зашел этот круг у него, в 87-м году. Представьте, в 79-м он приехал, в 87-м, то есть через 8 лет, что я считаю, ну да, через 8 лет он получает вот этот от Господа круг, которым в дальнейшем и служит всю оставшуюся жизнь в этом храме. И это самый, наверное, не то что тайный, но самый главный знак, потому что должен войти Дух Святой. Мало того, что нужно получить Дух священства священнику от кого-то и понимать, что в тебе этот Дух находится, но даже если ты уже получил какое-то так называемое рукоположение, и Дух в тебе горит или теплится, я, например, точно знаю, что я получил Дух священства, рукоположение от святаго патриарха Алексия II, потому что он прямо, ты русский, берет мои руки, благословляй, иди в священники. И все, я уже больше не сомневался. Отец Наум, уже епископ, они только те, какие нужно было сделать действия, чтобы в конечном итоге я пришел к престолу, сделали. Но священство от Алексия II дух я получил. Точно так же и батюшка получил дух от старца Троице-Сергиевской лавры, но к духу должен быть приложен промысел Божий. Господь должен дать священнику талант или все, что ему для этого нужно. Вот это мы в отце Ионикия в его служении и видим, что промысел Божий, Дух пришел, и поэтому то, что он считал, что невозможно сделать, случилось. Ну а теперь, дорогие, вам дорогущий, можно так сказать, подарок, потому что прислали мне молитвословие отца Ионикия в храме со своими окружающими его чадами. И это никогда не было в истории Чихачева. Вы видите впервые некоторые молитвы и некоторые, значит, эти. Здесь мы услышим молитву о начале дела, то есть те, кто дело какое-то собирается сделать, вам это пригодится. Мы с вами слышим молитвы о здравии тем, кто болеет, те, кто находится сейчас в госпиталях, или кто вернулся из госпиталей, или кто дома хворает. И мы слышим заклинательные молитвы по изгнанию бесов в человеках, одержимых наркоманией, алкоголизмом, ну и, в общем-то, другими страстями. Это не полный, как говорится, набор отчитки, который обычно в Чихачево проходит, но это такая вот, можно сказать, мини-отчитка или мини-молебен, который вам, конечно, очень пригодится. Поэтому, если есть у вас кто-то окружающий, кто сейчас хворает, дайте ему вот это посмотреть. Не думайте о том, как это, что и как произойдет. Вы после мне напишите, что у вас произошло, но сами сейчас, вот дальше,
Не просто уткнитесь в экран и просмотрите все это. Если вы хотите из любопытства это посмотреть, то не надо этого делать. Выключите все на этом, вот, остановитесь. Но если вы хотите, чтобы помощь вам пришла, то включив, лучше встаньте или встаньте на колени и поставьте и слушайте. И делайте, что там батюшка велит. То есть там, где надо, называйте имена, там, где надо, как и все остальные, перекреститесь. То есть вот почувствуйте себя в этом храме, среди вот этих людей. И я вас уверяю, что то, что они получают от этого молебна, и вы сегодня получите. Так что Бог вам в помощь, а батюшка за всех вас молится и передает поклоны. Слушайте молитву на начало всякого дела. Называйте своих всех которые всех труждающихся обремененных. Господи Иисусе Христе, все неровные, изначально, что перекалываются Христу, что без меня не может творить Христос. Господи, Господи, вре души и сердце, дружбану благ. Помоги рабом Твоим, назовите имена и близких своих. Все дела нами начинать, всякое доброе дело нами начинать. Тебя самом совершили во имя Отца и Сына, Духа и Христа Бога. Ты умиротворяющий молитву враче слушай. Благодарим Тебя, Владыка, человека, царя, веков подали благих. Разруши перед всеми, подавши роду человека. Страшный мир рабом Твоим. Назовите имена своих близких, те, которые в нестроениях, те, которые в обращении находятся. И все скорбящие. Кори страх, то и друг от другу любовь утверди, как все всяко растрет, и вся разглаз, соблазн. Я как все мир наш, и слава ссылаем от духовный Христа веков. Аминь. И на здравие. Также всех называйте болящих, те, которые в больницах, те, которые немощных, лежачих, которые не могут приехать, которые не могут пойти в храм. Всех, чем вы больше назовете имен, тем больше милость Божия будет с вами. Это есть любовь, которая покрывает множество грехов, когда мы сочувствуем ближним. И напоминайте, те, которые попадают уже вне ума, приниматься, смазывать следует святой водой. Они не глотать не могут. Губы. И говорите, чтобы они просили у Господа вот это прошение. Господи, ради ним, ради покаяния то. Потому что они без сознания, но они слышат. И Господь даст им разумение и слышание в тот момент. И кто будет просить искренне, Господи, прости мы только ради покаяния жалеть о пройденном, непременно оживает. И еще долго живут, принося покаяние, потому что смоковница, которая плод приносит, она долго скрипит, а которая плода не приносит, она посекается, как вы слышали в Евангелии. Владыка, вседержите врачу душ телес, смиряй, возносяй, наказывай, паки, исцеляй рабов твоих, назовите имена. Немощи слушай, пости милость, это прости мы, ты с полным целей вроде. Исцели их, поставляя дара немощь, запрет духу немощь, запрет духу немощь, запрет духу немощь, запрет духу немощь. Запрет духу немощи, запрет духу немощи, запрет духу немощи, запрет духу немощи. Отстави от них всякую яд, вся болезнь, всякую рану, всякую гневицу, стресс и вицу. Аще и совершение беззакония, ослабился, прости дура, человеколюбие.
Я и Господь, ще создание Твое, Христе, Иисусе, Господь наших, не преподавая державы великолепия, да и присно вековно. Распявшийся Христе, погибем учить, попрода без силы враг. Ниже Бог, ниже человек, на сам Господь спас нас, слава Тебе. Слава Отцу и Сыну, что в Духе вступил на клятв закона, честноту кровь. На кресте приводить копьем пробот, бессмертие, что через спас нас, слава Тебе. И ныне присно вековнень, копьем ребра Христе проботыся, передрачивал созданный. Павел с человеком бывший, но на клятву освободилась во имя Отца и Сына Духом. Во имя Отца и Сына Духом, и во имя Отца и Сына Духом. И заклинательную молитву, те, которые одержимы Духом нечистым, вы знаете, всех называйте имена, кто не может приехать. Сюда же и пьяниц, те, которые в запое, и те, которые наркоманы, в ломках, вот эти наркотические. Всех называйте, кого знаете, и близких, и дальних. Также милость Божия будет с вами, если будете желать всем добра. Бог богов и Господи Господей, огнен чинов, творец, Господь и сил и пред, небесных и на небесных художник, и уже не видя не держать человек, и же видите может. И уже боялся вся тварь, разгордевшийся иногда архистратига со своей службой слушания отверстия на земле, и с ним ангелы без злобы бывшего, эти глуды преисподи преда. Даже заклинанию о страшном имя Твоем совершаемым разволодить лукавство, и всем своесмешникам я спасший свет. И обрати я набежать, обрати я набежать, обрати я набежать, обрати я набежать, обрати я набежать. Обрати я набежать, запрежем отыди оттуда, дабы ничтоже вредно разигнаменных содеям, надо при все крепость знаменоваем. Наступай на змею, на скорбию, на всю силу вражью же повелев. Цепается, величается, отдыхается, страхом славится. Пречестно великолепие имя Ты Отца и Сына Духа и Христу. Распеншийся Тебе, Христе, погибем учитель, попрана без силы вражьей. Ниже бы ангел, ниже человек, но сам Господь спас нас, слава Тебе. Слава Отцу и Сыну Духу, искупил на клятву закона честноты кровь. На кресте пригвоздись, копьем пробот, бессмертие сточил спас нас, слава Тебе. Имея присно вековни, копьем в ребрах Христе прободыся Тебе. И что ребра человек созданный, с человеком бывшим на клятву освободилась, и во имя Отца и Сына Духа, во имя Отца и Сына Духа, и во имя Отца и Сына Духа, аминь. Распеншися Тебе, Христе, погиб учить, попрана быть сила брать, не бывал, не человек, но сам Господь спас и слава Тебе, слава Отцу и Сыну Духа. Искупил на клятву закона, честноты кровь. На кресте пригвоздись, копьем пробот, бессмертие сточил, спас наш славе. Пройди, во имя Отца и Сына. Ну вот, вы теперь все посмотрели. Тому, кто с первого раза, может быть, не зашло от этого молебна, любопытство немножечко взяло свое. Я рекомендую пересмотреть еще раз, и, может быть, несколько раз. Ну и, естественно, дать послушать и посмотреть больным людям. Тогда в какой-то из разов вы получите то, что ожидаете от этих молитв. Здоровья во всем, радости. Следите за каналом. Беседы будут продолжаться. Записи еще на несколько бесед есть. И будем дальше рассуждать о том, как в этом мире стать ангелами и кому-то старцами, может быть. Здоровья всем, радости. Аминь.